Бог нас очень сильно любит, и Он не будет нас, то есть Он не придет заставить нас. Я хочу, чтобы ты являла меня, я хочу, чтобы ты... Кто я стою и стучу, кто отворит. Заметьте, когда 5 мудрых и неразумных дев были, а, пятеро вошли, а 5 неразумных, потом они стучали. Местами поменялись. Сначала Бог стучится, все стою и стучу, кто отворит, зайду к ним и буду вечерять. А потом 5 неразумных дев, когда разумные зашли и двери затворились, они там начали стучать. Они начали стучать. Но больше никто там не отворил им дверь. Как мы сегодня не отворяем наши двери для Бога, завтра Он может закрыть и не открыть. Пока есть время. Очнись, пробудись. Никто это вместо тебя делать не будет. Никто свое помазание тебе не отдаст. Никто свое масло тебе не отдаст, не поделится с тобой. Ты должен купить это масло. Я должна купить это масло. Порой дорогой ценой. Если ты не готова заплатить, то не считай себя невестой вообще. Живи себе. Держи свое спасение и живи. Знаете, невеста это не все. Невеста это не все. Истинная невеста только та невеста, которая ходит с Духом Святым, учится у Духа Святого, делает то, что Он говорит. Дух Святой пришел подготовить истинную невесту. А только истинной невесте, когда Бог выбирает, дает силу, власть, все полномочия царства. А то можно кричать все, можно хотеть все, можно мечтать обо всем. Но иметь это абсолютно разные вещи.
Дорогие, вот то, что хотела вам сказать. Я очень люблю каждого. Каждый особенный, особенен перед Богом, передо мной. Нету кого-то, кого я люблю больше или меньше. Я всех люблю. Но что вы будете решать, что вы будете делать, потом уйти, не уйти, от этого моя любовь к вам, она не изменится. Я люблю Божий народ. Я очень люблю Божий народ, но также хочу, чтобы они пробудились. Я не люблю, не выношу потребительское отношение. Я хочу, чтобы каждый, я знаю этот потенциал, который Бог дает своему народу. Я знаю эту силу. То есть я жажду, чтобы каждый встал на свои позиции. Чтобы вот армия его, мощная армия так поднялась, что весь ад задрожал. Я мечтаю об этом, что когда встанет его невеста, просто ад трепетал. Духовный мир вас знает. Хотите, стройте из себя, хотите, не стройте из себя. Хотите, будьте лидером или пастором, не знаю, скольких там людей. Что ты имеешь, что ты себе... Просто иногда такие пастора попадаются, прям такие пастора. Смотришь и видишь, нету этого духовного веса, ты понимаешь, а что ты имеешь? Ну что ты имеешь, кому ты что можешь дать? Духовный мир вас видит насквозь. Хотите, обманывайте людей, хотите, стройте из себя не знаю кого. Я вместе с вами что хотим строить, показывать, что мы круче, мы много знаем. Смотрите, я такая умная, смотрите, я такая духовная, я вижу это, какие картинки. О, знаете, духовного человека этим не обманешь, не возьмешь. Духовный мир знает и тебя, и меня. Он знает твой вес. Был взвешен на весах и оказался легким. Есть такие, что вообще веса нету духовного, но они э, строят из себя крутых. Поэтому раненые, опустошенные, избитые ходят. Но не туда лезут. Духовный вес прибавляется только в его присутствии. Только он дает этот авторитет, он дает этот вес. Никакой человек, никакой помазанник, распомазанник, он не может дать этого. Только Бог наделяет нас своим весом. Только Он вливает в нас себя. И только Он по своей благодати и милости ставит каждого на свою позицию. Просто есть у нас, которые лидеры служат разным людям. Но, дорогой, дорогая ты моя, но ты еще младенец, тебе не дано этого делать, успокойся. Кому ты служишь и чем ты служишь?